начале второго тысячелетия христианской эры в Святом Граде Иерусалиме зародились первые духовно-рыцарские ордена. В конце второго тысячелетия в Москве, столице Великой империи Бахыт-Кампот, появился орден куртуазных маньеристов. Объединившиеся в нем молодые люди были не только самыми виртуозными поэтами своей страны, а следовательно и мира, но и самыми элегантными и учтивыми, самыми остроумными и блистательными кавалерами той эпохи. Андрей Добрынин, гений, великий приор ордена, правая рука великого магистра. Андрей Добрынин, воплощение воли и силы ордена. Когда шофер откинет вверх, я вдруг предстану вашим взором в автомобиле Дюзенберг с новейшим гоночным мотором. Вас не обманывает взор в открытом белом лимузине ваш давний нищий ухажер, тот неудачник и разиня. В недальновидности себя теперь корите, чуть не плача, стеклом и никелем слепя, промчалась мимо вас удача. Тот лучезарный райский сад, те упоительные сферы, где разложение сладкий яд, надменно пьют миллионеры. Шофер мулат, мой верный Майк, придурковат, но симпатичен. Мы оба курим Lucky Strike, поскольку я демократичен. Я вновь задам ему вопрос: ты знал ли чувство дурачина? И скажет он: все бабы босс, не стоят добрые сотки. Виктор Пеленягра, олицетворение духа ордена, его архикардинал, автор термина «куртуазный маньеризм». Его стихотворение «Женщина у зеркала» положило начало поэзии новейшего сладостного стиля, именуемого куртуазным маньеризмом. Ах, шалунья, ах, в прозрачных, ослепительных чулках, пускай меня рассудок не оставит, когда она на цыпочках в потьмах у зеркала мгновенно их поправит. Так ты все видел, ах, негодник, ах! Константин Григорьев. Этим славным именем открывается список командорского корпуса ордена куртуазных маньеристов. Принятый в орден в чине штандарт-юнкера, Константин ныне командор орделий-мейстер, сиречь отец-инквизитор. В углу стоял рояль, в огромной зале туманно и легко струился свет. Вы нежно укоризненно сказали: пора бы стать решительней, корнет. Я тихо отвечал: но, предположим, любовь сильнее дерзости горит, или деланная грубость мне поможет, когда душа в лазуре воспарит. Была улыбка ваша оправданием, и я за ушком вас поцеловал. Уже потом божественным сиянием нас ослепил любви девятый вал. О, эти музыкальные порывы! О, послушание губ и хмель ресниц! Умей любить, мой друг, живи красиво, стань музой поэтических страниц. Но ты вспорхнула, боже мой, в смущение, распахивая дверь, где снег пошел. Очарование, роза, обольщение, постой, ты обронила синий шелк, ты шелковую ленту обронила, о, эта лента синяя в снегу. Пройдут года, меня оставят силы, но в сердце этот день я сберегу. Дмитрий Быков,
Принят в орден по окончании службы во флоте. Пленен я девушкой прелестной, взгляд у нее такой небесный, такой бездонно голубой. Пленен я девушкой прелестной, к несчастью, несколько прибой. Пленен я девушкой премилой, высокую, с неженской силой, с огромной до колен косой. Пленен я девушкой премилой, к несчастью, несколько косой. Пленен я девушкой прекрасной, на все заранее согласной, с довольно светлой головой. Пленен я девушкой прекрасной, к несчастью, несколько кривой. Так, самого себя ругая и сам себя превозмогая, вершу любовные дела за тем, что ни одна другая плениться мною не смогла. Дмитрий Быков, командор Неархордена, Сиречь, флотоводец. Александр Борододым, новейшее приобретение ордена. Спустился с гор, где охотился и писал стихи. Прослышав об ордене, решил окунуться в водоворот столичной жизни. Ныне имеет звание черного гранд-конетабля и командорский чин. Thank you.
Давно я не был в этом парке, как будто несколько веков, но снова замыкают арки знакомый звук моих шагов. Кленовый лист, как бы танцуя, ложится на песок речной, и вновь шагаю ко дворцу я, один в аллее подъездной. Пускай хранит былой порядок, везде незримая рука, просачивается упадок по трещинам из-под тишка. И наготу античных статуй с их соразмерностью живой укрыло время соглядатой полуистлевшую листвой. И на карнизах запустенье выращивает деревца и взламывают их коренья костяк затихшего дворца. Как плакальщицы их верхушки в осенних бледных небесах, а у крыльца грузли пушки наслаивающийся прах. И львов воинственных дозорных хворь времени подстерегла, впиваясь гнилью трещин черных в их льдисто-белые тела. И вензель наш соединенный кузина мох сокрыл от глаз. Во всех кузин своих влюбленный я отличал особо вас. Пусть ныне век уже двадцатый пожрало вечности жерло, когда же взором древних статуй кузина время вас нашло. Живые пламенные глазки, как был вам страшен этот взор, окончились пастушьи пляски, умолк пастушек нежный хор. И наши пресеклись услады, но я доселе вас люблю, пустому каменному взгляду, мой друг, я вас не уступлю. Столетия владыки тлена, и не настигнут нас они в жемчужных чащах гобелена, на живописном полотне, как прежде юной в прежнем парке, я вас сумею сохранить. Ведь вместе с ветхой нитью парки поэзии придется нить. Темный трепет, только б душу не обжечь, сквозь невнятный нежный лепет слышу ангельскую речь. Рассыпается твой веер, забивается мундштук, но стучится в ставни ветер, гость свиданий разлук. Лист летит полувядший, дни последние влача, умолкает ангел падший, гаснет тихая свеча. В мутном зеркале старинном чары легкие видны, отражение в платье длинном возникает у стены. Это все, что мне осталось, но терзают дни мои безысходность и усталость. Осталось две холодные дни. Мой предок викинг краснорожий святому Невскому служил, и между дел сдирать одежи с новигородских баб любил, любил с посадской молодухой забраться в чей-нибудь амбар, любил и псу тевтонцу в ухо в честном бою влепить удар, но соколиную охоту он отличал средь всех забав, и был ему Кирюшка сокол любе брани и любав. Итак, у предка был Кирюшка. Он с ним красного зверя брал. А у меня ручная мушка. Ее в пивбаре я поймал. Она садится, словно кречет, на мой подъятый к небу перст, и взгляды сумрачные мечет на все съедобное окрест. То принесет мне пиво кружку, то сыру полтора кило. Ах, мушка, дорогая мушка, как мне с тобою повезло. Я б почитал себя счастливцем и жил бы в ус себе не дул, когда б в пету моих амбиций не вгрызся чувство тарантул. Пленен я дивным удавой,
окно, видит око, зуб не мед, она сквозь жизнь проходит павой и на любовь мою плюет. Да, ей плевать с высокой горки на мой магистерский титул, ведь я не Пушкин и не Горький, не Михалков и не Катул. Злой ураган страстей раскокал все лампы на моем пути. Ты, моя мушка, ловчий сокол, лети, родимая, лети, лети скорее к жестокосердой, она сейчас варенье ест и лобызает морду смерда, лети скорее в ее подъезд, ворвись, как вихрь, в ее квартиру, на смерда чайника прокинь, и полбу моего кумира щипцами для орехов двинь, чтоб кровь из рассеченной брови текла по шее и груди. Ты чашку маленькую крови из этой ранки нацеди, и мне на стол, мой сокол милый, поставь скорее эту кровь, чтоб ею я с безумной силой излил в стихах свою любовь. Кьянти на приеме у герцога Н. В этом богом забытом Брабанте я увидел графиню Мадлен. Я сразил ее огненным взглядом, но на мне сорвалось ее губ. Бледный муж, находившийся рядом, был, естественно, гадок и глуп. С грациозностью раненой птицы протянула мне розу Мадлен, и она залила в петлицы сюртука от маэстро Карден. Муж безумно глядел через столик и, естественно, приревновал. Он с презрением сказал: «Алкоголик, я с усмешкой наполнил бокал. В окружении принцесс и маркизов я одернул манжет, а затем графу бросил перчатку и вызов, а графине букет хризантем. Я сказал: есть большая поляна за заброшенной виллой в саду. Для тебя этот день, обезьяна, станет черным, как ночь в Катманду. Ты расплатишься словно в сберкассе алой кровью за гнусный поклёб, и тяжелая пуля расквасит твой набитый опилками лоб. А когда за заброшенной виллой ты умрешь, как паршивый шакал, над твоей одинокой могилой я наполню шампанским бокал». Как упоительны в России вечера, любовь, шампанское, закаты, переулки, ах, лето красное, забавы и прогулки. Как упоительны в России вечера, балы, красавицы, пролетки, номера и вальсы Шуберта, и хруст французской булки. Любовь, шампанское, закаты, переулки, как упоительны в России вечера.
ты меня просила поезд твой встречать. Ты из Дюссельдорфа, я из Хохломы, после ночи в Сочи не видать.